Студії телеканалу «Контакт ТД в ефірі Гаряча тема. І сьогодні у нас в гостях Сергій Сердюк, голова громадської організації Олександрійці, яка входить до незалежної громадської ради міста. Добрий вечір, Сергій Станіславович. Здравствуйте. І розпочнемо нашу розмову. На початку хотілося б запитати про діяльність вашої громадської організації. Скажіть, будь ласка, чим займається громадська організація Олександрійці? Які її основні напрямки діяльності? Основная цель организации – это объединение людей, которые занимают активную жизненную позицию в нашем городе. Для того, чтобы город стал лучше, краше в культурном, социальном и политическом плане. Для того, чтобы человек, находясь в любом уголке нашей страны, мог с гордостью сказать «Я живу в Александрии». Для того, чтобы жители нашего города любили его и ценили. И для того, чтобы всем приезжим, он нравился, и они, возвращаясь к себе домой, говорили, мы посетили такой хороший город, Александрию. Всех мероприятий перечислять я не буду, я просто скажу, с чего мы начали. Э, поначалу, в нашем городе очень сложно было с вывозом мусора. Были такие кварталы и дома, например, улица Красноармейская, там, где по два года создавались выгребные ямы, и жители близлежащих домов не могли никак заставить коммунальщиков убрать их. Мы сфотографировали это все, сделали импровизированные мусорные мешки и принесли местным коммунальщикам. На удивление, власти отреагировали очень быстро. В течение двух дней Мусор был убран, тот, который лежал годами на улицах нашего города. Мы думали, что диалог с властью налаживается, и мы почувствовали в себе силу о том, что даже каждый человек может в нашем городе что-то изменить. Очолювана вами громадська організація входить до незалежної громадської ради міста. Як ви оцінюєте діяльність цього об'єднання? Що корисного вдалося об'єднанню зробити для Олександрійців? Після першого нашого мероприятия ми зрозуміли, що тільки в об'єднанні наша сила, а об'єднавшись не тільки внутрі організації, а й з інших організаціями, ми представляємо ще більшу силу і ще більше маємо в І тоді на нашем пути встретилась незалежная громадская рада, которую на тот момент возглавлял пани Братенко Олег Иванович. Мы увидели там очень много единомышленников. Мы увидели о том, что все вопросы, которые они пытаются решить, они тоже нам близки по духу. И общественная организация Александрийцы вступила в эту незалежную громадскую раду. И на сегодняшний день тоже является ее активным членом. Одним из ярких примеров работы Незалежной Громадской Рады. Был это составленный протокол по коррупции, по материалам, собранным по Небратенко Олегом, на областного милиционера, который попутал свои личные интересы с государственными, на него составили протокол, сняли с занимаемой должности, и теперь он во всеукраинском реестре коррупционеров. Это является примером того, что общественность может влиять не только на деятельность чиновников в нашем городе, а и на более высоком уровне. Анатолий Витюк возглавил милицию Кировоградской области год назад, после событий на Майдане. Из десятка претендентов именно его выбрала иллюстрационная комиссия. Назначение одобрил и глава МВД. А вот местные активисты с самого начала были настроены категорично. Когда в подальшем данная особа начала работать, то было понятно, что Ця людина не переймається інтересами правоохоронної роботи, не переймається інтересами роботи з розкриття злочинів, а переймається тільки інтересами розвитку. властных возможностей семьи. Небезосновательных обвинений в адрес Витюка было много. Повышение милиционеров, крышующих наркобизнес, увольнение неугодных и лоббирование интересов жены. За год от простого часткового она доросла до замначальника городдела. Получила досрочное звание подполковника милиции, служебную машину в личное распоряжение и ежемесячную премию. Месяц назад вся эта информация попала в СМИ. Витюк написал заявление об увольнении. Сегодня он предстал перед судом. Сьогодні гаряча тема це місцеві вибори. Чи збирається громадська організація Олександрійці якимось чином контролювати чесність та прозорість виборчої кампанії? Якщо збирається, то як саме? Несомненно, вибори це дуже відповідальна пора. І е, зараз вони будуть відбуватися по новому закону. Одной из наших задач будет являться разъяснение гражданам норм этого закона, для того, чтобы они разбирались, потому что очень много изменений. Выборы являются привилегией каждого человека, и человек должен эту привилегию использовать так, чтобы потом ему было не стыдно за свой выбор, за тот, который он сделал. Вторым важным моментом ⁇ это контроль общественности над избирательным процессом совместно с организацией «Закон и правопорядок» и другими общественными организациями мы будем контролировать, чтобы не было за гречку подкупа избирателей, чтобы не было подтасовки бюллетней, чтобы велись честные и прозрачные выборы и агитация, для того, чтобы не допустить нарушения этого закона. если закон будет нарушаться, Ми будемо звертатися, писати заяви про охрані органи на виявлені нами порушення. В Олександрії обиратимуть нову місцеву владу. Як ви вважаєте, яких змін чекають Олександрійці від нового мера та нової міської ради? що щоб до власті прийдуть нові люди, нові лица, молоді, які будуть розуміти, чим їх туди вибрали, щоб вони прийшли не набивати свої кармани. а пришли служить людям, которых их туда делегировали. И служили им честно и добросовестно. Чтобы не сидеть чиновниками с кислым лицом и ждать, когда им принесут какие-то подаяния, а для того, чтобы работать на благо города. А для этого работы очень много, потому что и в стране сейчас сложное положение, и в городе. Для каждого жителя нашего города главное это работа, дом и семья. Люди не должны ездить по заработкам, по заграницам, чтобы обеспечить своей семье элементарные условия существования. Они должны создавать рабочие места здесь, а власть должна им в этом помогать и способствовать прозрачными условиями. О каких прозрачных условиях можно говорить, если под коммерческую деятельность аренда земли одним предпринимателям выделяется на льготных условиях 3%, другому человеку 12%, а третьему вообще не выделяется. Так только один из троих сможет сделать, построить свой бизнес, а два других останутся за бортом. А как быть им? И поэтому условия должны быть одинаковые для всех людей нашего города. И, имея прозрачные условия, люди не будут уезжать в другие места. Они будуть здесь организовывать свой бизнес, пусть маленький, пусть небольшой. Шаг за шагом продвигаясь к своей цели, и будут жить рядом со своими семьями и воспитывать своих детей на благо нашего города и для его процветания. И наостанок наше же традиционное запитання про майбутнє Александрії. Яким ви бачите наше місто в майбутньому? Мені б хотілось, щоб у нашому місті був працюючий кінотеатр обустроенный парк строителей и парк Шевченко, аттракционы, городской пляж. Мне бы хотелось, чтобы у жителей города был нормальный досуг. И для этого нам сделать нужно всего лишь чуть-чуть. Каждому сделать шаг навстречу. Например, если каждый поднимет по бумажке или по окурку, или по какому-то мусору, у нас уже на 90 тысяч единиц мусора в городе станет меньше. Я очень хочу, щоб в нашому місті було комфортно і удобно жить. На цьому будемо завершувати нашу зустріч. Дякую вам за відверте спілкування. Всього доброго. А я нагадаю, що сьогодні у студії гарячої теми ми спілкувалися з Сергієм Сердюком, головою громадської організації Олександрійці. Чекайте наступного випуску гарячої теми. Ми поспілкуємося з не менш цікавим гостем. До побачення!